это на юг Подмосковья, далеко от города Струино, страны. Александр С, он же Александр Инвестор. Посмотрите, что специально для Первого канала. Как меня слышно, Настя? Или кто там сейчас сидит в студии? Меня вообще кто слышит? Наверное, нету связи. А мы попробуем с ними связаться чуть позже. Потому что очень сильно метет.